Костер Дакота. Рассмотрим разные варианты его изготовления, а также как сделать, для чего подходит, в каких условиях предпочтителен. Преимущества, полезные советы, важные нюансы. Погнали! Что из себя представляет дакотский очаг? Собственно, это костер в яме с прокопанным к ней воздуховодом. Костер подземный, поэтому воздуховод нужен, как ясно из названия, для доступа воздуха к огню. Процесс изготовления. Роем яму. Чем она глубже, тем сильнее тяга и мощнее будущий костер. Оптимальный, пожалуй, стоит признать глубину сантиметров 30-50. Дальше и копать сложнее, да и эксплуатировать тоже сложнее. Диаметр верхней части около 30 сантиметров, а вот на дне побольше. Получится такая яма в форме кувшина. Здесь не ленимся, потому как чем больше расширений снизу, тем более длинные дрова сможем поместить. Это не очевидно сразу, но почувствуется потом, особенно когда захотим закинуть полежки потолще, которые на малой части ломаются, рубятся тяжело. Итак, основная яма есть. Теперь прокапываем туннель для доступа воздуха к огню. Для этого заглубляемся примерно на расстоянии полуметра от нашей ямы. Копаем, постепенно поворачивая так, чтобы проход наш соединился по дну конструкции. Диаметр подземного лаза, получившегося, не особо важен, но вряд ли он будет менее 20 сантиметров. Что ж, все готово. На выходе получаем кувшинообразную яму с подземным воздуховодом. Для большей эффективности на дно можно положить плоский камень, который будет аккумулировать тепло. Огонь развести и поддерживать в дакотском очаге несложно, но есть нюансы. Некоторую трудность вызывает то, что поджечь первоначальную растопку непросто, так как она находится внизу, в самом стесненном месте. Просто изначально держите в уме. Вам нужно будет что-то поджечь, кусок бересты, например, и ее уже запихивать в хворост на дне ямы. Благодаря воздуховоду разгорается, горит все хорошо. Что еще? Имеет смысл, пожалуй, до разведения огня прикинуть максимально допустимую длину дров, что поместится внутрь, и наломать, нарубить их с запасом заранее. Костер этот не особо дымный в целом, но в начале его дыма будет немало. Не пугайтесь, земля, камни просохнут, и процесс горения станет практически бездымным. Явные клубы дыма будут образовываться уже только при подкидывании сырой древесины, например. Замечу еще интересный момент. В холодное время из-за большей разницы температур снаружи и внутри очага тяга мощнее. Как следствие, при прочих равных, поздней осенью костер Дакота горит интенсивнее, чем жарким летом. Такой вот интересный факт. Ну и для чего же мы сооружаем этот чудо-костер? Чаще всего, конечно, для приготовления еды. И подходит он для этого замечательно. Можно кинуть решетку или пару жердей сверху и расположить на них котелок или сковороду. Не так уж и много есть вариантов с готовкой на сковороде на костре. Один из них перед нами. Но гораздо эффективнее подвесить котелок на треноге, да даже просто на одной палке. В таком случае котелок предпочтительно опустить прямо вниз, в дакотскую яму. Это один из самых эффективных способов приготовления еды на костре. Особенно берите на вооружение, если мало дров. Здесь хватит и небольшого их количества. Тепло в дакотской чаше сохраняется и аккумулируется превосходно. А для снижения интенсивности горения достаточно прикрыть чем-то воздуховод, камнем, например, регулируя поток воздуха, как заслонкой в печи. Собственно, дакотский очаг и есть печь, по сути, подземная. И более наглядно это на втором варианте. Используем перепад высот. Весьма часто такое бывает на берегах водоемов, например. Роем чашу дакотского очага рядом с обрывом, а воздуховод прорубаем с ответственной стороны. Этот вариант и проще, и быстрее в изготовлении. Учтите только, что при таком раскладе, если на берегу озера, поддувало почти всегда расположено с наветренной стороны, что способствует более мощному горению. Озаботьтесь заслонкой заранее. Камень, полено или крышка, тарелка, например. Продолжая о приготовлении еды. Пока горит огонь, любое блюдо, хоть в котелке, хоть на сковороде.
А после же, когда образовались угли, можно и шашлык сделать, а можно и рыбу мясо запечь на углях. Причем большой кусок мяса хоть на всю ночь оставляем внутри, прямо в самой докотской яме. Ну, убедившись, что огня открытого нет, на угли какой-то настил, на настил мясо, поддувало закрыли, докотскую яму сверху тоже закрыли и оставили томиться 2, 3, 5 часов, да хоть до утра. Отличное решение. Ну и заканчивая с темой питания, замечу напоследок, что докотский очаг вполне себе можно соорудить и рядом с большим костровищем, чисто для готовки. Как это видно сейчас на картинке. Нет, ничего против не имею, когда компания собралась вокруг костра с котелком по центру. Ну и так, раздельно, согласитесь, неплохо, когда можно беззаботно подкидывать дровишки в костер, не боясь ничего нарушить, а уха или чаек кипятятся рядом. Не говоря уж о том, если запекать что-то надумали или шашлык делать. Тут уж трудно будет совместить открытый огонь и такой способ приготовления. И перед тем, как перейти ко второй части нашего повествования, где обсудим, для чего еще сооружают докотский очаг, две коротенькие вставки. Первое про безопасность. Разумеется, не делаем этот костер в торфяниках. Ну, впрочем, как и почти любой другой тоже. Но здесь это особенный караул. Зарыться поглубже в торф и поджечь — это все. Туши свет. Думаю, и так понятно. Категорическое нет. Но не сказать не мог об этом. А вот то, что не так очевидно, так это то, что нужно нам нашу докотскую яму как-то обозначить, оградить. Об этом задумайтесь, дабы в темное время не угодить в нее. И просто-то в яму приятного мало попасть, а уж в яму с углями и подавно. В общем, как-то обезопасьтесь. И про выбор места для докотского очага. Кроме того, что почва желательно такая, которая в принципе копается, не сплошные камни и глина. Есть еще два фактора. Один очевидный, второй не очень. Очевидный — это вода. Место с повышенной влажностью нам не подходит. Смотрите, чтобы даже если и не сразу, то и потом, со временем, не было намеков на возможное подтопление. Ну и второе — это корни. Поверьте, в лесу почти наверняка корни деревьев везде под землей. И на опушках их тоже немало. В общем, роем яму подальше от деревьев. Ну и держите в уме, что обычно корни растут по прямой от ствола. Старайтесь копать докутский очаг не перпендикулярно, а параллельно предполагаемым корням. Так шансов на успешное завершение без нанесения вреда деревьям значительно больше. Что ж, часть вторая. Поговорим о том, как сооружали и использовали этот костер те, именем кого он и назван – индейцы племени Дакота. Очень сильно подозреваю, что все индейцы так делали, но закрепилось такое вот название. Детально и вполне доходчиво показал это у себя на канале Стас Тихонов, рекомендую. Я же перескажу вкратце. Сооружается докотский очаг с двумя воздуховодами. Один, как мы и делали, второй гораздо длиннее. Вот как на экране. И даже еще длиннее. Ну, я рыть не стал впустую, так, песочком обозначил. Чтобы проделать такую длинную нору, просто копаем канавку, после перекрываем ее палками поперек, на которую укладываем дерн. Цель, чтобы нигде по дороге подсасывания воздуха не было, только в конце, на выходе. Да, один момент. Канавку роем не вплотную к докотской чаше, останавливаемся в сантиметрах 30-40, далее под землей, как и в случае с коротким воздуховодом. Надежнее так. Теперь о том, для чего нужны два воздуховода. Индейцы обустраивали сей костер внутри своего жилища, типи. Короткий воздуховод внутри, а длинный за границами типи. Днем короткий воздуховод закрыт, при приготовлении еды свежий воздух подсасывается снаружи. Ночью, чтобы спать в тепле, длинный воздуховод закрывается и открывается короткий. Угли в докотском костре медленно тлеют, воздух циркулирует только тот, что внутри. Так, сейчас важно, очень важно. Верх у индийского типи всегда открыт. Есть куда дыму уходить. Для палатки такой костер не подходит. Для шалаша, возможно, там есть какое-то, придумайте, отверстие для выхода дыма. В общем, еще раз, за подробностями отсылаю к Стасу Тихонову. От себя замечу, что костер Дакота, вероятно, отлично подойдет при сооружении походной бани.
И заканчивая индейскую тему, одно наблюдение. В холодное время для лучшего обогрева жилища индейцы втыкали в дакотскую яму здоровенное полено или плотный пучок веток потоньше, ну, что найдется. Примерно вот так вот. Делалось это обычно на ночь, когда в дакотской чаше одни угли уже остались, и все это тлело еще несколько часов, давая дополнительное тепло. Так вот, есть костер финская свеча. Это вот так вот примерно. Поджигают вертикально стоящее полено с прорезями. Конструкция совсем другая, работает по-другому, но периодически называют финскую свечу свечой индейской. Думаю, путаница из-за внешней некоторой схожести в данном примере. На самом деле, все, кроме вертикального полена, сильно различается. Подводим итоги. Для чего подходит костер Дакота? Приготовление еды. Безусловно, не только удобно, но и существенно расширяется ассортимент возможных блюд. Обогрев жилища. Да, но с обязательным дымоходом, соблюдая технику безопасности. Мало дров. Как уже говорил, у дакотского очага высокий КПД. Топливо используется экономно, так что, безусловно, да. И при сильном ветре. Не самая очевидная причина для сооружения костра дакотского, однако по совокупности дополнительных факторов вполне себе да. От ветра тут огонь защищен. Это факт. Добавим плюсов. Несложно защитить от дождя. Просто перекрыли сверху. В каких-то случаях и котелка будет достаточно, если по диаметру близок к размерам дакотского очага. И пусть себе дождь идет, а у нас все защищенно готовится. Тут, правда, помним, чтобы изначально не в низине Дакота вырыто, а то затопит при сильных осадках. Далее. Очень легко потушить. При перекрытии воздуховода пламя чахнет, гаснет, тлеет, а если совсем нужно уничтожить огонь, тоже несложно. Просто залили или засыпали землей песком. Ну и третье. Высокая пожаробезопасность. Огонь в строго ограниченном пространстве, риски распространения его минимальны. Теперь о минусах. Ну, если без банальностей, что освещает плохо, посиделки там дружеские у него некомфортно, дрова нужны только коротенькие и тому подобное. Если использовать этот костер для того, для чего он подходит, весомый недостаток только один – трудоемкость в изготовлении. Да, его нужно копать. И то, в общем-то, при благоприятной обстановке и сноровке сделать дакотский костер можно менее чем за час. В общем, резюмируя, под определенные задачи костер очень рекомендую. Минусов практически нет. Ну вот и все. Рассказ о дакотском очаге, пожалуй, вышел не идеальным, но в целом направление, думаю, задано верное. Делайте, экспериментируйте, костер интересный и практичный. Если же в деталях какие разногласия видите или важные дополнения, пишите в комментариях. Особенно интересно практиков послушать. Спасибо и до скорых встреч.